Итак, я вас снова приветствую. Давайте сегодня рассмотрим вот такую вот наладку, да, ряд операций. Здесь от заготовки, фрезерно-центровальная и первая токарная. Давайте рассмотрим, какие здесь есть замечания, может быть, пожелания мои, ошибки данного абитуриента и так далее. Так, ну давайте начнем с чертежа, так как здесь у нас, в принципе, мы видим чертеж детали уже такой, да, окончательный, будем так говорить, да. Так, что у нас здесь? Не относительно DE. Вот смотрите, ошибка, ну, такая вот, наверное, весьма распространенная, да. Вот смотрите, у вас база E, да, и база D. Давайте ее искать все вместе, если мы ее найдем, конечно. Ну, я не нахожу. Наверное, кто-нибудь из вас наверняка ее найдет. Но я вам скажу так, что вот видите, здесь база Е, и биение вот этой поверхности, да, задано от самой этой поверхности. Ну, вот это как бы неправильно и будет изначально бы что. Так, смотрите. Это убираем. То есть базу L. Если, допустим, вот это биение, да, вот оно завязано, это биение и биение торца относительно D, E. Ну, D я не вижу, скорее всего, D это будет ось, база D. Это будет ось, тогда будет, ну, более-менее, так сказать, правильно, да. DE. Почему везде у вас фигурирует DE? То есть непонятно, да? То есть потому что вы будете... Вам очень важно, чтобы вот эта вот поверхность была соосна вот именно с этой поверхностью. Или тем более вот с этой. Если вы хотите, чтобы ваши вот эти все поверхности были соосны, ставите вот базу D на ось и от нее задаете все эти биения. Не надо вот эту Е базу и убирайте везде. Она вам попросту не нужна. Каких-то кучу баз здесь наставили. К база, И база. Для чего это? Ну, кто вам сказал столько баз этих ставить? Ну, зачем? Я не могу вот это въехать, честно говоря. Ж база. Для чего? Эти все базы удаляйте. Я думаю, что это будет наверняка правильно. Так, что здесь еще у вас есть? Так, RA08, 04 полировка, да, 02 полировка, 08 пуски. Так, ну, размерные ряды вроде более-менее. Так, маховатость торчиков тоже у вас есть, да. Канавки сделали отлично, все хорошо. Вот эту канавку почему-то забыли. Понятно почему. Две канавки выделили, а третью вы почему-то забыли. И опять же, смотрите, вы пишете канавка А, канавка Б. А где они, эти канавки? Здесь какая-то канавка Г есть, которая непонятно. Г это сечение вообще у вас, да? Ну, в общем, смотрите сами. Так, смотрите, вот у вас получается Г, а вот так вот должна, вот здесь у вас Б, я так понимаю, да? То есть должна быть такая вот Б канавка, потом такая же должна быть А канавка, и здесь придумайте третью, допустим, В канавку, да? И тогда у вас будет вот эти, можете их даже одинаковые сделать, но она выглядит не так, канавка эта. Потому что, смотрите, у вас она выглядит вот так. Ну, если вот так вот взять вот эту канавку, видите, как она выглядит. Соответственно, здесь вот есть какой-то радиус, наверняка, какое-то расстояние. А вот эта канавка, это скорее всего, когда вот
Смотрите, когда вот идет, к примеру, одна ступень вала, да, и вторая ступень вала, и вот здесь идет канавка. Тогда вот такую применяет канавку, то есть она как бы врезается вот сюда, ну, то есть и, соответственно, создает место для выхода круга. Поэтому это неверно, и посмотрите, как обозначаются канавки. Есть обозначение, миллион различных вариантов в интернете, вы можете посмотреть, и, в принципе, у вас должно все получиться. Так, чертежи. Дальше что у нас? Так, D, сечение D. Опять же, видите, вы рассекаете G, да? А у вас написан разрез АА, да? То есть вот этот разрез, который вы сделали, это не АА, а Г. Г. Ну, потому что вот видите, Г и Г. То есть два разреза. Разрез ДД это вот шлиц. То есть Д. Вот, итак, Д и Д. Так, ДД есть. В общем, посмотрите, все буквы, которые у вас есть. ДД, вот у вас разрез. Вот это непонятно тогда, что такое вообще. Вот у вас ББ. Хотя должно быть... Ну, давайте посмотрим, 28. Здесь сколько? Вот 28, все правильно. То есть здесь у вас должно быть Д. Д. Ну, то есть вот он ваш разрез. D1 и D2. А вот это B, мне вообще непонятно, что это. Ну, какая-то вот выделение какого-то шлица. Абсолютно ненужное и как бы непонятное. Поэтому чертежик надо подрихтовать. Он сразу сходу виден, что... Ну, абы что сделано, да. То есть есть какие-то такие явные, которые бросаются в глаза. Сразу есть явные недочеты, которые я бы, конечно, на вашем месте исправил. Так, ну, поехали дальше по наладке. Первая операция у нас фрезерно-центровальная. Великолепно прорисовано. Все, так, фрезы идут, центровочки заходят. Подача сюда, потом сюда, заходят центровки. Подача сюда, подача сюда. Добавьте вращение на центровке. Они тоже вращаются. Один. Хорошо, вынесли фасочку. Напишите тогда два центра. Чтобы это было понятно, что это и вот этот центр. То есть два центра одинаковых получаются. Ну, возможно, это не надо, конечно, так делать, что именно два. Но если вы так напишете, ошибка это явно не будет. Фрезы вращаются. Здесь размер у вас есть. Размер, смотрите, у вас минус 2 сотки, 25 микрон, плюс 5 микрон. То есть фактически у вас допуск 30 микрон. Скажу вам так, что фрезерно-центровальный станок, наверное, любой в такой размер не попадет, потому что тут механически зажимаются жестко вот эти вот головы, да, выставляется определенный размер, даже если они ЧПУ, они подходят с какой-то погрешностью. Вал у вас тоже может быть смещен в одну или в другую сторону, и поэтому размер четко набрать именно вот такой, в 3 сотки вряд ли. Поэтому здесь, ну, можно там плюс-минус там десяточку поставить, и это будет вполне нормально для вашей фрезерно-центровальной операции. Ну, а так, в принципе, и неплохо сделано. Поехали дальше. Токарное ЩПУ. Здесь на токарное ЩПУ я вам рекомендовал бы, конечно, вот здесь еще поставить центр. Центр вращающийся, да, чтобы подпереть эту детальку, потому что вот это очень маленькая поверхность, да, для зажима и для упора. Опять же,
вы сразу зажимаете, как будто у вас уже вот эта часть обработанная, но она у вас не обработанная. Вы же это должны понимать. Смотрите, о чем я говорю. То есть вы зажимаете сразу за эту часть. Здесь бы я на вашем месте взял бы, ну, чтобы это было вообще бомбезно, да, выглядело. Вот так вот бы обрезал заготовку, так. И вот эту вот часть, которую красным сейчас выделяю, вот эту часть прорисовал бы вот сюда. Тоже так со штрих-пунктиром, что это типа кусок заготовки. Вот он здесь торчит. А здесь у вас уже обработанная деталь. Получилось бы очень классно. То есть вы бы сказали, что это вот мы зажали за вот эту поверхность, которая заготовка, да. То есть вот эту вот поверхность, мы ее за нее зажали и получили вот уже обработанную деталь. То есть это было бы круто. Поэтому рекомендую так сделать. Вы выгодно выделитесь в рядах, так сказать, студентов. Ну так, с этим чертежом, в принципе, здесь проходной резец и канавочный резец. Две канавки, проходной. Все нормально, только за исключением того, что вот это вот уберите. Потому что оно сбивается постоянно. Вот это вот уберите. То, что я вам говорил. Этого шлицов здесь пока у вас еще нет. И сделайте вот эти так две канавочки. Все, в принципе, нормалек. Поэтому с этим чертежом мы, в принципе, отработали. Заготовку здесь я смотрел. Никаких замечаний у меня нет. Все нормально, класс точности прописан. В принципе, заготовка такая, ну, конечно, фантастическая. Таких заготовок редко получается. Но все-таки она неплохая. С этим чертежом все. Давайте переходить к следующему чертежу. У нас была, напоминаю, вал. Он проходил фрезерно-центровальную операцию. Потом он сначала рассматривал заготовка, был чертеж. Это все в предыдущем видео, да. И давайте продолжим рассматривать эту наладку. Так, там была установка А, то есть обрабатывали мы вот эту вот часть, вот эту часть детали. Здесь у нас была заготовка. Напоминаю, что я рекомендовал там прорисовать заготовку, типа сделать, что здесь паковка. Это бы очень круто смотрелось в разрезе курсовой работы или дипломного проекта. Так, потом зажимаем здесь, так. Так, зажали. Ну, допустим, да, нормально. Допускаю, хотя всегда подпирал бы центром каким-то вращающимся. Вот. Ну, это уже вам на откуп. Протачиваем остальную часть заготовки. Делаем одну канавку. Ну, в принципе, нормально. Но я говорю, что на таком вылете, если центром не подпирать, то будет, ну, вибрация. Потому что достаточно маленький диаметр. Жесткости недостаточно и будет периодически вибрировать заготовка, и как бы лучше это делать с упором в центр. Так, давайте дальше. Здесь, ну, вопросов никаких нет, все сделано хорошо. В принципе, да. Так, дальше. Дальше. Давайте приблизим, чтобы нам было более с вами понятно. Но почему-то нет размеров. Мне кажется, размеры должны быть. На каждой операции данной наладки должны быть какие-то размеры. То есть какой размер мы протачиваем, потому что операции идут установ А, установ Б, установ А, установ Б. И непонятно, на каком установе сколько протачивать. Здесь, конечно, есть какие-то припуска, какие-то тут размеры, но, конечно, было бы красиво. Вот видите, как здесь вот уже проставлены размеры, да. Здесь почему-то их нету, и этого, конечно, очень сильно не хватает. Я бы на вашем месте их все-таки проставил. Итак, установ А. Здесь тоже зажимаем. Скорее всего, делается резьба. Ну, я так понимаю. Или что тут у вас? Ну, то есть, либо это чистовая обработка, да, то есть, ну, тогда в этом никакого смысла нет. Такой вот пластинкой вы резьбу не нарежете. Поэтому вот эту вот операцию, да, я бы вообще исключил, для чего она нужна. То есть, установ этот вот, он не нужен.
То есть здесь вы проточили. Если надо сделать чистовую проточку вот этого диаметра, да, то достаточно потом третий взять инструмент какой-то, да, сюда добавить третий инструмент. Вот здесь у вас два инструмента, да. Добавить еще третий, пройтись чистовой проход. Хотя сейчас пластины достаточно хорошее качество можно добиться с одного прохода. Поэтому убираем вот этот установ А, он вообще не нужен, ни к чему. Дальше, допустим, от обработанной поверхности вы можете объяснить, что вы поставили, сделали чистовую обработку, да. Если вы точите в такую точность, да, в 2 микрона, это просто практически невозможно. Я вам скажу, что здесь вы пересматриваете, пожалуйста. Это, тем более вы делаете эту проточку, да, то есть вот эти диаметры вы протачиваете, и вы потом их будете шлифовать все равно. Вот это убрали, я еще раз вам говорю, обязательно уберите вот это, потому что это сразу будет ошибка. А здесь проточку, я говорю, что здесь должно быть допуск не шестой квалитет, да, а должен быть там 8-9. То есть вы должны там, ну, плюс-минус там, ну, десяточка, может быть 5 соток, пускай, да, и обязательно с припуском под шлифовку. То есть 30, я не помню, сколько у вас окончательный размер, но должно оставаться вот от этой проточки под шлифование должно оставаться не менее, ну, а не то, что не менее, вы можете прямо так и оставить, взять к окончательному размеру чертежа, просто прибавить 0,5 миллиметра, да, 0,5 миллиметра. Это будет припуск из расчета 2,5 миллиметра на одну сторону детали. Вот. Так, ну, такой чертеж, в принципе, ну, нормально. Но единственное, я же говорю, что убираем, подытожим, убираем вот эту установ, он не нужен. Установ 1 протачиваете здесь и потом делаете чистовую обработку. Хотя, если у вас просто цель растянуть этот дипломный проект побольше листов, да, ну, можете оставить, типа, что это еще одна установка там на более точный станок. Здесь вот эта проточка, опять же, ни к чему, потому что если вы проточили эти поверхности уже здесь, так как у вас дальше ждет вас шлифование, да, то есть шлифовка, то вполне нормальную точность вы получите. То есть для того, чтобы потом прошлифовать. И чистовую обработку проводить не требуется, так как это дополнительные затраты, ну и в принципе это ни к чему. Так, ну, со вторым чертежом все. Давайте перейдем к следующему чертежу. Мы рассмотрели до этого токарную обработку полностью, как она производится, и сейчас переходим к дальнейшему получению поверхностей. Консольно-фрезерный станок. Консольно-фрезерный станок. STR-13. Не знаю, что за станок. Вы посмотрите, позволяет ли он делать именно такую операцию. Это надо уточнять. Если он имеет возможность вставку такого вот инструмента, значит, конечно, он, так сказать, пальцевая фреза, значит, он это позволяет. Здесь, опять же, говорю, красиво было бы, если бы вы проделали, проставили этот размер, проставили глубину, так, и какую-то привязку, да, то есть откуда одна эта канавка торца, там ее расстояние, вот это вот тоже размерчик, было бы неплохо поиметь, да, то есть чтобы была какая-то привязка. Тогда понятно, то есть вы опустили фрезу, здесь не хватает у вас движений, да, то есть движение идет подвод, потом упуск фрезы сюда на глубину, потом она проходит сюда, и выход фрезы. Плюс вы забыли указать, что она еще и вращается. То есть сделали фиксация, приспособление, все зафиксировано деталь. Ну, в принципе, я думаю, что более-менее. Так. Поехали дальше. 0,50 фрезерная. 0,60 шлицефрезер. Так, зажали, поставили поводок, отфрезеровали шлиц. Здесь бы я на вашем месте вставил бы с чертежа, взял бы вот это вот вид, где указан шлиц, да. И вот сюда бы его вставил. То есть, чтобы было понятно, какой шлиц вы здесь получаете, да. То есть режимы, все хорошо.
Ну, проставьте вот здесь вот прорисуйте шлиц. И можете так вот сделать здесь разрез, допустим, там ГГ, там, допустим. И здесь это разрез ГГ ставить. Так. Деталь вращается, фреза вращается, подача идет. Так, подошли. Есть рабочий ход, прошли. Быстрый отвод, быстрый отвод. Быстрый подвод. Ну, допустим. Эти стрелочки вообще непонятно для чего они нужны. Ну, как бы хорошо. Сделали и сделали. Так, фреза червячная есть. Это нарезали. Сюда прорисуйте шлиц. Это вращение есть. Это вращение есть. Ну, в принципе, да. Нормально. Дальше у вас термообработка, я так понимаю, да, и потом идет круглошлифовальная операция. На круглошлифовальной операции, как я вам говорил, здесь вы оставляете под все поверхности, под диаметры, которые вы планируете шлифовать, вы оставляете 0,5 миллиметра на шлифование. 0,5-0,6 там плюс-минус, да, можете оставить. Ну, если у вас есть расчет припусков по поверхностям, то, естественно, вы должны тогда припуски эти прописать именно здесь. Но обычно оставлять это 5 десяток, это ошибкой не будет однозначно, если вы просто так сделаете, скажете, что этого вполне будет достаточно. Я думаю, что пойдут преподаватели навстречу и зачтут вам это все. Так, поставили, вращаете. Смотрите, должен круг вращаться. У вас получается, деталь вращается вон туда. Так. А круг вращается туда. То есть они вращаются в одну сторону. Так не должно быть. То есть круг должен вращаться в другую сторону. То есть он должен деталь сюда, а круг сюда. То есть так. Это мелочи, но все равно. Так, подвели. Прошли кругом. Отвели. Отвода нет. Вот. Добавьте сюда. Подвели. Прошли. Сюда прошлифовали, отвели. Ну и в принципе все. Здесь поводок. Зафиксировали поводок за шлиц. И в принципе, ну, нормалек. Так, круглошлифовальная дальше. Здесь уже, видите, у вас здесь уже окончательный размер. А у вас получается вот этот же размер, да, у вас был на предыдущем чертеже, он был на токарной обработке. То есть если вы такой проточите, как вы там указали, вот этот размер, да, то у вас уже здесь будет нечего шлифовать, то есть вы все снимете. Здесь то же самое, исправляем вращение 1, отвод 2, размеры оставляем те же, но с учетом того, что на токарной вы эти размеры обязательно исправите. Здесь почему-то вы решили зажать вот здесь прямо на такой вот длине. Почему за этот диаметр? Почему не за этот? Я бы зажал вот за этот диаметр. Но это не ошибка. Но вас могут спросить, а почему вы решили за этот? Ну, как бы, можете сказать, что он большего диаметра, поэтому как бы более надежное крепление. Здесь может провернуться там или что-нибудь. Или тут как-то от шпонки еще фиксируется. Вот. Можете сказать, чтобы не перечерчивать этот чертеж. Так, тут прошлифовали, тут прошлифовали. А вот здесь обязательно должна быть тоже канавка. Которую я вам показывал на первом еще чертеже. Такая канавка должна быть вот такой весь вид. Сюда резечком чик. Чтобы был выход круга. То есть, смотрите, другим цветом возьму. Да, когда шлифовальный круг идет, он будет идти вот так. И вот он должен вот так закончиться. Так. Соответственно, здесь будет ровная поверхность. И потом коснуться от этого торца. И здесь тоже будет ровно. А если вы эту канавку здесь не сделаете, да, то у вас будет идти вот поверхность ваша. Она будет иметь вот такую вот форму. То есть вот так. Один диаметр, да. И вот здесь вот так с радиусом второй диаметр. Пошел. И когда будет идти шлифовальный круг, вот здесь он будет такую ступеньку оставлять, потому что вот он прошел ваш шлифовальный круг. И уперся вот в эту вот. Но здесь постоянно будет радиус. Это недопустимо, потому что это рабочая часть. И, ну, так сказать, выхода шлифовального круга нету. И, скорее всего,
этот вопрос вам обязательно зададут на защите, вы как бы не сможете на него ответить, это будет признано просто ошибкой в вашем чертеже. Так, ну, в принципе, с наладкой все понятно. Я думаю, что, ну, так-то она и хороша, и нормально. Единственное, что проставьте размеры на всех чертежах, которые я рассмотрел ранее. Нужно проставить размеры, предусмотреть припуски по всем операциям механической обработки, где-то исправить движение. И, в принципе, с этой наладкой уже можно выходить на защиту курсового проекта. Итак, давайте рассмотрим вот такое вот фрезерное приспособление. Да, это приспособление для изготовления вот этого шпоночного паза, да. Ну, смотрите, почему такое приспособление не проходит, да, никакую рецензию. Потому что здесь вот есть какая-то, видите, вот вы обозначили, что вот эта часть, которая зажимает приспособление, держит, то есть деталь, она как почему-то вот так поднимается. А как она поднимается, если она вот фактически вот цельная, да? Как это реализуется, ну просто непонятно. Хорошо. Я бы на вашем месте сделал, знаете как? Вот она здесь как бы находится на оси, да? А вот здесь подводится, здесь вот такой цилиндр стоит пневматически. Шток. Подвод. Отвод. И этот шток крепится сюда. И вы можете сказать, что когда надо зажать заготовку, сюда подается воздух. И, соответственно, давит цилиндр вверх. Вот эта вся часть поднимается. Вот на этой вот, так сказать, вот так поворачивается, да, сюда и фиксирует вашу деталь. Когда вы провели операцию, нарезали шпонку, вы краник поворачиваете, у вас подается воздух сюда, здесь он стравливается, подается сюда воздух, тянет вниз поршень, соответственно, тянет вниз эту конструкцию, и вот она уходит вот так сюда, да? И, соответственно, вот так вот она поднимается и позволяет убрать этот вал. Вот так я вижу это приспособление, чтобы оно было на самом деле рабочее. В таком виде, в котором вы ее прочертили, конечно, оно не работает. Какие-то здесь подводы, что-то здесь фиксируется. Ну, фантастика какая-то просто. Просто фантастика, поэтому, конечно, вам преподаватель и указал, что здесь непонятно, что происходит с этим. Я говорю, вот так делаете вот эти, здесь прорисовывается цилиндр, что это вот шток, он тянет вниз, это поднимается, он тянет вверх, вернее, толкает цилиндр вверх, и происходит зажим. И тогда у вас приспособление будет вполне выглядеть работоспособно. Конечно, это такой левак, оно не будет работоспособное, наверное, все равно, но для, я говорю, что еще раз, для выполнения именно курсового проекта или выполнения, допустим, дипломной работы, это будет вполне рабочий чертеж, и никто не сможет вам сказать, что это не так.